Добрый день, уважаемые зрители, слушатели. Сегодня я хотел бы остановиться на одном из самых грозных заболеваний человечества – это инсульты. Инсульты бывают геморрагические и бывают инсульты ишемические. Геморрагические – это когда рвется сосуд, обычно это на фоне высокого давления при гипертонической болезни. А ишемический инсульт – это когда сосудистыми бляшками перекрывается русло кровяное и отмирает мозг. То есть и то, и другое приводит или к глубокой инвалидизации, или к летальному исходу. Почему именно сейчас я этот вопрос стал поднимать? Потому что буквально за один месяц, июль, когда у нас началась аномальная жара, больше 30, атмосферное давление стало прыгать регулярно в течение суток на десятки. И по статистике я специально узнавал по всем отделениям неврологии, резкий скачок был заболеваний именно инсультами, особенно ишемическими. Но их и больше. По статистике мировой 25-30% человечества умирает именно от сердечно-сосудистых заболеваний. Это как раз инсульты и инфаркты миокарда. Поэтому мы уже имеем большой опыт применения наших аппаратов, как ТГСП-3, так и имплавид, при лечении осложнений этих очень серьезных заболеваний. Какие признаки инсульта? Это ни с того ни с сего вдруг начинает неметь губа, повисает губа, отниматься рука, отниматься нога и теряется чувствительность. Это первые признаки инсульта. У вас есть всего час для того, чтобы доехать до отделения неврологии или сосудистого отделения, чтобы каким-то образом побороться с этим заболеванием. Больше часа, если пройдет, мозг отмирает, и тогда уже будет или летальный исход, или хроническая инвалидизация на все время, скажем так. Почему именно я сейчас про имплавид поднял? Мы уже не первый год используем эти два аппарата, имплавид и ТГСП, при лечении осложнений инсультов. То есть это параличи, парезы. Только вопрос в чем? При ишемических инсультах это кровотечение внутри, это отсутствие кровоподачи к мозгу. Здесь можно использовать любой из этих аппаратов буквально на следующий, на третий день. Его накладывать нужно диск, этот диск накладывается на шейный отдел, а тор накладывается именно на зону инсульта. Зона инсульта, как правило, всегда известная, потому что проводится КТ или МРТ, и понятно, какое полушарие задействовано. Это при ишемических инсультах. При геморрагических инсультах этот аппарат применять можно только после выписки, потому что геморрагический инсульт – это кровотечение, а у нас этот аппарат очень значительно улучшает реологию крови, и кровотечение может повториться или продолжиться. Поэтому его при геморрагических инсультах применять надо только после выписки. Скажем, алгоритм действия один и тот же. На шейный отдел тут кровотечение, тут позвоночной артерии накладывается на час диск утром, скажем, а вечером на зону пораженного мозга. Таким образом мы значительно улучшали состояние здоровья у перенесших инсульты и улучшали образ жизни. То есть качество жизни было намного лучше, если бы они были без этих аппаратов. Поэтому берегите себя, следите за давлением всегда, начиная с 30 лет. Это очень коварное заболевание, я еще раз объясняю, до 30% смертности. А это все в наших руках, если пользоваться, если за собой следить. Всего хорошего, до свидания, до новых встреч.